Вот и к нам пришла зима. Немножко снега намела. И я иду в наш не-лесок, чтобы повесить гамак, приготовить мясо с картошкой и со сметаной и переночевать. Где-то там впереди моя стояночка. Чтобы не ставить рюкзак на снег, я буквально вот не снимая рюкзака, одной рукой придумала такую вешалку. Вот видите, две веточки, и между ними, то есть упирается в одну ветку и в другую ветку. Вот так вот. Вот такой крючок для рюкзака. Сейчас я вот повешу, посмотрю, как держит. Держит, висит. Блестяшку я буду использовать для того, чтобы ее положить под гамак и разуваться и укладывать все вещи. Вот и сам гамак. Вернее. Ну что, гамак и тент установила, теперь постелю в гамачок карематик и спальничек. И место для сна будет готово, и можно будет заняться приготовлением еды. Слегка встряхиваю, и спальник буквально наполняется воздухом, становится толстым и огромным. Перенесла крючок из веточки под тент и вставила его вон там за стропы самым таким примитивным образом. И вот получился крючок для рюкзака. Теперь рюкзак висит под тентом. Все, спальное место готово. Нужно заготавливать дрова, делать костер и готовить ужин. Сейчас этим и займусь. Подвешивала гамак и тент, собирала дрова, разводила костер. С костром, кстати, провозилась долго. Дрова все замороженные, покрытые снегом, и сухого ничего нет. Ну, так или иначе развела костер, и сейчас буду готовить ужин. В лесу уже полностью стемнело. И поход у меня получается ночным, так как большую часть его времени выходит на темное время суток. Готовить я сегодня буду картошку с мясом в сметане. Какой костер. Кстати, судя по тому, как замерзли руки, мороз крепчает. Итак, из продуктов у нас картошечка, лучок, чесночок и мясо. Куриная грудка конкретно. Наливаю в кастрюльку масла подсолнечного. Сегодня я буду готовить прямо на костре.
Никаких печек-щепочниц. Мясо идет лучок. Снова помешиваем. Думаю, пора к мясу добавить и чесночок. 2 зубчика у меня чесночка. Так, добавили чеснок. Ну что, крошим картошку. Можно крупными кусками, можно помельче, как пожелаете. Я такими средними. Опаньки. И к мясу идет картошечка. Половина мимо, но это не страшно. Вот так вот. Чуть-чуть добавляем воды. Чуть-чуть, чтобы не подгорело у нас. Еще добавляем к мясу корейскую морковочку. Как раз у нас тут костер малость подпритушился. И это хорошо. Вот так ставим. Накрываем. Пусть тушится. И еще немножко водички добавлю. Нам нужно, чтобы картошка приготовилась полностью. Кстати, можно также уже посолить. Так, давно хотела проверить китайскую посуду вот так вот просто на костре. На прочность, так сказать. Становится все холоднее. Пора одевать шерстяные носки. Что-то ноги замерзают. Так, попробовала картошку, готова. А это значит, что в наше блюдо можно выливать сметанку. Здравствуй, сметана, ты что, замерзла? Не хочет выпадать. Так, сметанки. Прям. Так, напоминаю, в нашем блюде куриная грудка, картошка, лук, чеснок, морковка. Можно свежая, можно корейская. Все это жарится, тушится до готовности, а потом заливается сметаной. Перемешивается и тушится еще минут 5. И получится вкуснейшая картошка с мясом в сметане. Так. Еще сегодня у меня есть очень странное блюдо, которого я никогда не кушала, не пробовала.
и попробую его вместе с вами. А называется это блюдо маринованное яйцо. Причем мариновалось оно со свеклой одновременно. Получается вот такое красивое чудо. Так, видно что там, да? Фиолетового цвета яйцо. Вчера узнала об этом блюде, что, оказывается, яйца можно мариновать, тут же попробовала. Что, попробую маринованное яйцо. Вы знаете, очень занимательный вкус. Но мясо с картошкой и со сметаной просто не могут быть невкусными. Очень вкусно. Рекомендую, кстати, такое блюдо приготовить в походе. Готовится легко, быстро. И получается очень вкусно. В общем, друзья мои, я выключаю камеру, буду кушать. А вам всем приятного аппетита. И до нового включения. Фу, что-то мне стрёмно стало. Впервые. Сижу у костра и вижу вроде как фонарики светятся. И в мою сторону двигаются. Я тут же присыпала костер снегом, чтобы не горел, не светил. И стала смотреть в сторону фонарей. Приближаются, нет. Вот. Но они не приближались. Сейчас я свет на камере потушу. Так, лучше в темноте буду. Но они не приближались. И вот я попыталась подойти поближе, чтобы понять, что это. Но стала уходить от лагеря, услышала в лагере треск веток. Ага. В общем, прошла. Далеко от лагеря не получается отойти, потому как и как бы много кустов, которые приходится обходить, то есть по прямой не получается, а начинаешь петлять, уже можно потерять ориентиры. Ну, в общем, насколько смогла, подошла ближе. Огни не приближаются. Судя по всему, все-таки отсюда видно огни города. Получается, что так. Просто я раньше на это не обращала внимания. Но настроение, вот умиротворение как бы исчезло. И засыпать я, наверное, буду в беспокойстве, если вообще засну. Сегодня нарастающий месяц. Он еще маленький-маленький. Тоненькая полосочка на небе. Все, умостилась в спальник. В гамак, в спальник. Сейчас застегнусь полностью. Камеру, технику, телефон, все, конечно, в спальню за собой положила, иначе замерзнет. А этого мне не надо. Первая такая ночевка при морозе в гамаке, в спальнике. Посмотрим, как я буду себя чувствовать. Немножко меня эти огни сбили. Покой мой. Пока буду лежать в тишине, прислушиваться. Ну, в общем, всем спокойной ночи. Утро. Утро. Так. Что у нас там со временем? Так, камера запотела. Ага, 7:17, 25 ноября, суббота. Ну что, глазим на свет Божий. Ой. Опа. Главное попасть в сапоги.
Опаньки. Ой. Вот такую штуку я тут под ноги постелила, чтобы не на землю опускаться. Утро прохладное. Не знаю, сколько было мороза. Вообще по прогнозу должна была -4, -5. Потом спрошу, сколько было. Ну, вода так вот замерзла. Наполовину, правда. Половина. Таким инеем покрыт тент. Как мне спалось в спальнике? В принципе, хорошо. Вначале мне было так тепло тепло с периодами зябкости. Но через время, как ни странно, стало становиться теплее, теплее, теплее. Спальник начал согревать, согревать, согревать. А вот потом к утру ближе опять началась какая-то прохлада. И тут я поняла, что вот если я немножко начинаю шевелиться в спальнике, то опять начинается процесс согревания. То есть немножко пошевелился, и в спальнике становится тепло, а иногда даже прям становилось жарко. Ну, жара, так сказать, мне нравилась. А вот сейчас мне что-то холодно с утра, когда я вылезла из спальника. Поэтому быстро собираюсь. Завтракать не буду, потому как я не привыкла рано завтракать. Собираюсь и бегу домой. Пока собиралась, так разогрелась, что аж вспотела. Ну, в общем, друзья, на этом все. Всем пока. До новых моих походов, экспериментов и так далее.